Решила я приготовить тот самый брауни из банана. Поставила топиться сливочное масло, и пока оно топится, словила, почистила, еще раз почистила и размяла 2 банана в пюре. Следом добавила сливочное масло, разбила яйца и взбила. Потом ванилин, чтобы он был ароматным, щепотку соли, сахар, все это замешала и поняла, что мука и какао в эту тарелочку не вместятся. Поэтому перелила в форму и просеяла уже муку с какао. И замешала тесто. Взяла шоколадку, некрупно нарубила и отправила его в нашу массу. И наконец поставила в духовку. При 160 градусах он пекся минут 40. Аккуратненько достала брауни из формы, посыпала сахарной пудрой и вуаля! Получилось не прям вау, но кто любит, пробуйте и экспериментируйте.